В этом видео мы рассмотрим такой востребованный товар, как безрукавка. Смотрите, мы получаем их вот в таких мешках. Идет оно с Великобритании. Цена за 1 килограмм 2,5 доллара. В таких мешках есть по 10 килограмм. Смотрите, сейчас мы в прямом эфире, не выключая камеры, разберем этот мешок. И посмотрим, сколько здесь есть штук. Умножим на цену и выведем цену за единицу. И тогда вы посмотрите на качество и посмотрите на такой товар. Так, давай. Один. Два. Четыре, четыре, пять, шесть, семь, семь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать. 14 Пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать.

Так, теперь умножаем так 10 килограмм на 2,5 доллара Это 25 долларов И 25 вот так, вот так у нас получилось Получается, что одна такая Безрукавка стоит 1 доллар всего Смотрите, но бывают Моменты, что Вот эти получились Такие немного, они утепленные Как, как видно, да Они такие теплые бывают варианты такие что они тонкие короче вот средние вы должны смотреть на такой товар потому что ну здесь получилось по доллару может получаться меньше может получаться больше но плюс-минус там 10 процентов Смотрите, под видео будет ссылка, и если кто-то захочет таким товаром торговать, вы можете спокойно мне писать на почту, и мы с вами договоримся о поставках такого товара. Всем успехов, до скорой встречи!